Наша панель она была дальше. изначально прототи... сделана дальше, дальше. из прототипа керамического углеродной панели, дальше. которая дальше. прибор. Вы, кстати, можете увидеть сертификаты соответствия, медицинские сертификаты, которые были зарегистрированы в Киргизии в 2004 году, в Украине в 2007 году. Это медицинский аппарат, при разработке которого был открыт новый способ получения тепловой энергии. В дальнейшем в течение 12 лет было проведено более тысячи испытаний, использованы разные материалы. В итоге получилась вот модель, которая представлена вашему вниманию, керамическая плита. Хочу обратить внимание, как мамы, как женщины, что данный аппарат очень эффективный в использовании в детском садике, в школе, в медучреждениях. Почему? Потому что эффект медицинский остался, плюс еще наложилась эффективность использования тепла. В чем? Она не пересушивает воздух, как другие конвекторы, не излучает вредных лучей, которые влияют на магнитные поля, которые влияют на человека. И получается, что она очень эффективная и не пожаробезопасная. То есть она не горит, потому что там гореть нечему, в принципе. Для Разрабатывалась изначально эта панель для того, чтобы лечить вирусные э, заболевания. Ее сейчас можно использовать для профилактики вирусных заболеваний, болезней легочных, лё, то бишь пневмонии, бронхиты. Э, кроме этого, э, эта панель имеет ценирующий эффект. Э, что это значит? То есть, если эта панель будет работать в помещении, где повышенная влажность, есть сырость, есть плесень, она убивает плесень и э, выводит э, уровень тепла, уровень воздуха в помещении очень эффективным для людей, для детей. Дети сейчас вот идет сезон вирусов, да, и мы вот сейчас укомплектовываем садики. Оно будет создавать процесс, который будет способствовать тому, что дети перестанут так активно болеть, потому что вирусы будут изначально в большом помещении, они убиваются, и дети не не заражаются, вот. Поэтому, э, кроме этого, она очень эффективно будет использоваться в медицине. Почему? Потому что эта панель она стимулирует э, иммунитет, э, имеет способность восстанавливать после операции. Если человек после операции она э, у, уменьшает срок э, э, Периода да периода восстановления да вот кроме этого способствует улучшению работы если допустим человек болеет артритом ревматизм это очень эффективно влияет на состояние человека данного кроме этого если человек из излишняя вес она расщепляет жиры и способствует выводению вот улучшению состояния человека и она ну, человек чувствует себя однозначно лучше. Вот. Поэтому наши ну, как рекомендации, что они очень эффективно используются в, в садиках, в школах и, как я уже сказала, в медицинских учреждениях.